И я обратился к Львовским там депутатам, ну как бы, которые координируют вот эту помощь. Понятно, что у нас кроме Юга у нас есть еще Восток, Львовяне тоже там, и там в Луганском, и в Донецком, там тоже есть просьбы из восточных регионов. Вот. Ну, допустим, там по другой части, по материальной и так далее. Вот. у нас, например, в южных, ну я говорю, допустим, от Херсонской области, вот у нас вот такая сейчас проблема, потому что это самое на, на данный момент сейчас просто стоит вопрос в том, чтобы просто жизнеобеспечение, помощь нашей армии. Вот. Вы знаете, даже наш премьер-министр я сегодня обратился предпринимателям, ко всем сказал, что такое положение. И сейчас это, мы эту ситуацию знаем. Вот. Сейчас многие предприниматели к нам тоже обращаются, вот, помогают нам и финансово, там, и продуктами, и все. И все это направляется организованно. Чтобы доставить какие-то продукты в военскую часть, вы сами понимаете. Нужен транспорт, нужно, нужно это самое. То же самое и у вас, допустим, в Тернополе. Если собрать какие-то продукты, значит, их надо доставить, значит надо транспорт. Приходят, 14 микроавтобусов пришли. Ясное дело, что люди собрали, ну, допустим, там ровно оказался такой энергичный товарищ, который организовал это, все сделал, все, они приехали к нам, сделали как-то пробег, все. Но когда коснулось, а куда его девать? Потому что там все перекрыто. И хорошо, допустим, у нас все там налажено, все, мы это все там выгрузили, все, и потом все это постепенно, по, по всем пунктам назначения доставляем. Естественно, идет отчет. Тот человек, координация, который доставил груз, ему идет отчет о, о том, куда уходит и как и это самое. То есть у нас это все э, в таком плане. Поэтому я когда встретился с Алексеем, он говорит, давай вот соберем журналистов, пресс-конференцию, э чтобы осветить этот вопрос, вот просто я вам осветил. Если у вас какие-то вопросы есть, мне так легче отвечать, значит, задавайте просто конкретно.